Всем добрый день. Сегодня мы поговорим о таком состоянии, как сердечный кашель. В прошлый раз кто-то задал этот вопрос, и я подумала, что это достаточно часто встречающаяся проблема, о которой слышали, но вот она, как оказалось по материалам, выделена даже в отдельное состояние. Это наиболее частые Э, наиболее частое событие, именно частое нарушение в работе различных, именно в работе сердечно-сосудистой системы, но которое свидетельствует о такой проблеме, как сердечная недостаточность. Здесь очень сложный механизм. Зачастую проблемы с сердцем, поскольку сердце участвует вот, в том числе и в малом круге кровообращения, то есть работает на легкие, здесь могут возникать именно проблемы, имитирующие проблему со стороны малого круга кровообращения, со стороны легких, бронхов, и иногда кашель имитирует проблему со стороны легких, хотя проблема заключается именно в сердечной патологии. Почему так происходит? Потому что кровеносная система тесно связана с легочной, и кашель в данном случае является неспецифическим симптомом, и он будет указывать, сердечный кашель, не на простуду, не на воспаление, а на проблемы с сердцем. По внешним проявлениям эти кашли совершенно похожи, но при сердечном кашле, как правило, нет мокроты, и такой кашель как бы пустой, он не приносит облегчения. Конечно, если очень долго кашлять, то появится и мокрота, ее можно накашлять, но в чистом виде сердечный кашель не приносит ни облегчения, ни мокроты. О каких заболеваниях может свидетельствовать такой кашель? Острая хроническая сердечная недостаточность, стенокардия, аритмия, инфаркт легкого, ишемическая болезнь сердца. При клапанных проблемах может быть сердечный кашель, перикардиты и миокардиты – это достаточно сложные заболевания, имеющая в основе воспалительный процесс. Кардиомиопатия – это уже изменения в структуре самого сердца. Так, артериальная гипертензия может давать инфаркт самого сердца, инфаркт миокарда. По внешним проявлениям сердечный кашель схож с бронхитом. Поэтому иногда люди не обращают на него внимания, считая, что это просто результат простуды или каких-то остаточных явлений, хотя сам по себе сердечный кашель считается достаточно коварным, так как иногда вот за таким кашлем может скрываться прогрессирование определенного состояния, и в некоторых случаях проявляясь только практически одним кашлем или из-за недостаточной диагностики кажется, что проявляется только одним кашлем, кашель может скрывать достаточно тяжелые состояния. Перикардит, миокардит – это тяжелое состояние, инфаркт – тяжелое состояние, и это может даже привести к тяжелым осложнениям. Во многих ситуациях сердечный кашель проявляется на фоне гипертрофии, то есть увеличения левого желудочка. И происходит это, может происходить на фоне и повышения давления. Именно из-за этого зачастую левые отделы сердца начинают увеличиваться, потому что им надо перекачивать кровь под большим давлением. Это, в свою очередь, будет формировать сердечную недостаточность.
И вот где-то в 11-12% случаев формируются, такие случаи фиксируются. Если своевременно к кардиологу не обращаться, если нет раннего скрининга, то, конечно, если не иметь каких-то достаточных данных при обследовании человека, можно легко спутать легочную и сердечную патологию. Поэтому здесь, конечно, должно быть своевременное обращение и своевременная диагностика. Ну, причины, которые провоцируют это состояние. Основная причина возникновения сердечного кашля – это сердечная недостаточность. Ну и что может провоцировать, какие факторы? Увеличение давления в сосудах легких. Вот мы упомянули, артериальная гипертензия даст увеличение этого давления во всех сосудах организма. Гипоксия легочных тканей, которая протекает в хронической форме, то есть недостаток кислорода. Из-за того, что повышается давление, ткани недостаточно насыщаются кислородом, потому что при этом скорость передачи полезных веществ, кислорода в ткани меняется. Причинами могут быть изменения или повреждения целостности стенок кровеносных сосудов, изменение самой структуры сердца, кардиомиопатия и какие-то аномалии клапанного аппарата. Также к таким факторам относят изменения после инфаркта, так называемый кардиосклероз. Эти изменения развиваются в самом сердце. Воспалительные поражения сердечной мышцы, собственно, артериальная гипертензия, различные формы аритмии, ишемическая болезнь, врожденные сердечные пороки, опять же, миокардиты и перикардиты и регулярные стрессы. Надо сказать, что появлению сердечного кашля также способствуют и вредные привычки, и употребление алкоголя, табакокурения однозначно этому способствует. Ну, какие клинические проявления? Немножко подробнее. Приступы – это приступы сухого изнуряющего кашля, опять же, повторяюсь, без мокроты. Из-за такого чрезмерного напряжения может быть прямо видимое набухание вен на шее при приступе кашля. Такой кашель усиливается в ночное время суток. И особенно в лежачем положении многие люди начинают спать с приподнятым головным концом на высоких подушках, именно потому, что идет застой в малом круге, то есть застой в легких, и это, своего рода это тоже усиливает сердечный кашель сам по себе. Могут появляться тянущие, ноющие боли в районе сердца. Может быть одышка даже при легких нагрузках, учащение сердцебиения. Может появляться на фоне вот такой сердечной недостаточности синюшность кожи в области носогубного треугольника, в области кончиков пальцев. Могут быть болезненные ощущения в области груди, которые усиливаются после ходьбы, подъемов по лестнице, ну или каких-то более значительных физических нагрузках, чем те, которые человек привык осуществлять ежедневно. Может быть отечность ног, особенно в вечернее время суток. Еще может быть постоянная усталость, такое ощущение быстрой утомляемости или упадок сил. Может быть беспричинное снижение массы тела. Ну, понятное дело, что это не один симптом, мы не берем только один симптом, это симптомокомплекс.
Могут быть сложности с длительным пребыванием в стоячем или лежачем положении. Хочется сменить позу. В некоторых случаях могут быть даже кровянистые вкрапления при кашле, потому что повышается проницаемость сосудов. Зачастую человек отмечает такое хриплое прерывистое дыхание, чувство нехватки воздуха, могут быть приступы головокружения, даже головные боли. В ряде случаев, особенно если сопровождается такой значимой сердечной недостаточностью, могут быть частые обмороки и обморочные состояния, ну и быстрая утомляемость при физических нагрузках, то есть непереносимость физических нагрузок. На самом деле в любом состоянии физические нагрузки нужны, но из-за сердечной недостаточности, сопровождающейся вот таким сердечным кашлем, человек как бы попадает в замкнутый круг, потому что, избегая физических нагрузок, еще больше усугубляется э, утомляемость, потому что любая физическая нагрузка – это тренировка, и практически в любом состоянии кардиологи хоть мини-тренировки предлагают. И если человек совершенно от них уклоняется, то истощаются мышцы и сердечные, и мышцы тела, и просто становится невозможно совершать даже повседневные простые физические нагрузки. Поэтому, к сожалению, вот такая проблема тоже может присутствовать. А, Ну, как уже говорила, наиболее ярко сердечный кашель проявляет себя при принятии либо горизонтального положения, то есть лежа, хочется приподнять головной конец, или при нагрузках, когда и происходит смена нагрузки от привычной повседневной на какую-то другую, там подъем по лестнице, нужно пройти больше расстояния и так далее. Часто этот кашель бывает как утренним, так и в течение ночи, особенно если человек лежит на такой более ровной поверхности. Связано это с тем, что, в принципе, в легких начинает скапливаться жидкость. Э, Мы по-другому дышим во сне и во время отдыха, и поэтому это вот, может сопровождаться или проявляться такими моментами. На ранних стадиях сердечный кашель протекает без боли в грудной клетке, без отечности, без одышки, то есть иногда он может идти только как изолированный симптом, и это затрудняет его диагностику. Ну, каким образом происходит, в принципе, поиск причин, вызвавших этот кашель? Всегда стандартный подход, общий и биохимический анализ крови, УЗИ сердца или эхокардиография для того, чтобы найти какие-то проблемы с клапанным составом сердца или другие какие-то нагрузочные моменты выявить. ЭКГ, рентген грудной клетки, чтобы отличить или дифференцировать, правильнее сказать, проблему сердечного плана от легочной проблемы, компьютерная томография органов грудной клетки или МРТ грудины. Может быть, может проводиться холтеровское мониторирование. Ам, Может проводиться бактериальный посев мокроты, чтобы дифференцировать кашель сердечного происхождения от других каких-либо проблем. Способы терапии. Методы лечения сердечного кашля определяются очень индивидуально, потому что в основе, вы видели, лежит огромный перечень различных заболеваний. И, кроме того, само лечение зависит
не только от факторов, которые вызвали это состояние, но от стадии, от степени тяжести, от возраста, от общего состояния здоровья пациента, ну и также от наличия острых и хронических заболеваний. Ну, способов терапии очень много. Используется в основном при осложненных формах, используется консервативная терапия, потому что именно медикаменты считаются основной формой лечения сердечного кашля. Могут использоваться диуретики, то есть мочегонные препараты. Они избавляют от отеков, ускоряют выведение накопленной жидкости из организма и уменьшают нагрузку, оказываемую на сердце и сосудистую систему. Вазодилататоры – это препараты, которые способствуют расширению кровеносных сосудов и уменьшению застойных явлений, кровь легче начинает протекать по сосудам. Отхаркивающие противокашлевые кашлевые препараты как бы, собственно, не являются лечебным средством для сердечного кашля, но иногда параллельно с основным состоянием сердечным кашлем могут меняться состояние бронхов, и эти препараты будут помогать очищать бронхи от мокроты и помогают, улучшая их функционирование. Многим из вас известны препараты, которые относятся к группе бета-блокаторов или ингибиторов АПФ, все наши лизинаприлы, нифедипины. Они останавливают прогрессирование увеличения левого желудочка, то есть останавливают гипертрофию левого желудочка. Про статины всегда вы задаете много вопросов, но при установленном атеросклерозе коронарных артерий статины входят в схему лечения. Сердечные гликозиды и кардиопротекторы. Они тоже могут использоваться при сердечном кашле на фоне кардиомиопатии. Гипотензивные препараты. Они тоже используются в борьбе с кашлем, если при этом состояние сопровождается артериальной гипертензией. Ну и антиагреганты, тоже многие из вас, называя свои схемы лечения, упоминают. Сюда относятся ривароксабан и, ну, я извиняюсь, ацетилсалициловая кислота, кардиомагнил, они больше способствуют разжижению крови. Так. Если есть нарушение ритма, используются антиритмические препараты, но помимо всего медикаментозного лечения, при лечении таких состояний, безусловно, нужно отказаться от вредных привычек. Курение, алкоголь дают неимоверную нагрузку на легочную сердечно-сосудистую систему. Ну и терапия сердечного кашля также должна сопровождаться изменением привычного образа жизни, то есть нужно обсуждать с врачом возможность даже увеличения физической нагрузки, не уменьшения, потому что сердце и так работает в таком ограниченном режиме. Нужно потихоньку его учить тренировать. И изменение рациона питания. Ну вот на сегодня у меня такая информация. Все, всем хорошего дня, хорошо пережить действительно грядущие морозы и до встречи.